почти добрался до точки назначения. А вообще сегодня погода. Ветра пока нет. Солнце яркое. Февраль месяц. А уже по-весеннему кайфово. Ну что ж, сегодня у нас 6 февраля, а значит, можно еще охотиться. Сейчас я попью чайку и поеду дальше искать тетерева. План сегодня поискать тетерева, попробовать поохотиться. Ну и параллельно, может быть, где-то еще лисичку увижу. В этом году с лисой какие-то проблемы. За все выезды я видел всего 3. В прошлом году и за выезд видел не меньше десятка. Причем практически каждый раз. Но в нашем районе в прошлом году, в марте, объявляли бешенство. Наверное, этому причина. Булочки домашние. Мама мне в дорогу. На, говорит, сынок, булочек тебе. Как в детстве. Поешь. Погода сегодня, конечно, кайфовая. Градусов, наверное, 10. Ветер 4 метра в секунду. И солнечно. Так что вот так. Еще в планах сегодня костер пожечь в лесу и тушеночки поесть. Там. Вот они, красавцы. 3 штуки. Так и бьются тут. Тяжело им. Наст. Хорошо, браконьеров, значит, нету. Козленок один, что ли? Красиво бегут. Я сейчас только следы проезжал. Только там следы проезжал. Здесь люцерны все засеяны. Опять в эту околу пришли. Раз туда, куда мне ехать. Придется тревожить опять. Ой. Красавцы. Здесь пойду прогуляюсь на лыжах.
старый. Ух. Адреналинчику. Ух. От взмахов крыльев. Ш-ш-ш-ш-ш. Жалко, нет со мной моего верного товарища Димона. Димон работает даже в воскресенье. Вдвоем там мы бы сейчас тут шороху навели. Ну ничего, еще есть немножко времени поохотиться. Думаю, еще съездим. Тоже старая лунка. Ладно. Погнали дальше. Вылетели несколько штук. Блин. Вот они где были. Ну что тут опять одни тетерки. Да что ты, почему одни тетерки-то? Не хочу я тетерку стрелять. Блин, идеально вылетели вообще. Мне тетерев нужен. Вот это был тетерев. Это был уже черныш. Че, я их не заметил? Ух, тут сколько лунок. Свежие. Удивительно. Хорошо. Вылетели. Пойдем назад. Все, включайся. Все, пришло время обеда. Сейчас будем костерок делать. Греть тушеночку. Сейчас баллон положу от горелки на капот. Место.
Хороший друг подогнал мне вот такую тушеночку из говядины, из сухпайка солдатского. В прошлый раз ели, прям вообще огонек. И будет огонек. Два часа дня уже, сейчас буду обедать. Тетеревов видел, одним подошел прям хорошо, но на выстрел вылетели две тетерки. Тетерок я стрелять не стал, а черныши было интересно, было 6 тетерок и всего 2 черныша. Я тетерку стрелять не стал, а черныш вылетел неудобно, прям в кусты. Я в него не выстрелил. Дальше. Ну сейчас здесь вдоль болота ехал. Еду, смотрю следы. Ну, из-за поворота выехал, неудобно. И следы тетерева. И в эту же секунду из-под снега, метрах в 5 от снегохода, вылетает черныш. Тоже красиво так. Пам! На лыжи встал, но уже ничего. Больше ничего не было. Тушеночка подогрелась. Крышечку высыпь. Будет вкусно есть. Песня. Красотища. Все, обед закончен. Сейчас костерок чуть догорает. Передохну и поеду дальше. Солнышко уже такое весеннее. Погода вообще чума. Скоро уже у нас весенняя охота на селезня. Ну как скоро? Через 2 месяца. Ну, можно сказать, что уже скоро. Так что все, я погнал. Речка Омка.
Все козлами выкатано. Я еще там снизу проехал, здесь где березы. Просто все избито. И вот они ходят, кормятся. Все, я уже в машине, охоту закончил. Еду в сторону дома. Больше ничего я не встретил, кроме 3 мужиков на снегоходе Viking Professional. Просто втроем на нем ездят. Я говорю, мужики, а как вы ездите? Да вообще нормально, что он тянет? Капец. Они ездили в поисках лисичек. Но лисичек я не видел за весь день ни одной. И они тоже, говорят, лисы вообще нету в этом году. Вот. Так что... Зато покатался, посмотрел. Козлов видел, тетеревов видел. Можно было, конечно, сегодня добыть тетерку, но не ради мяса еду. Постараюсь их не стрелять, очень редко стреляю, либо когда случайно не разглядел, на адреналине стрельнул, либо когда уже там совсем несколько раз выезжаешь, ничего нет и тут подворачивается. Но вот сегодня опять интересно, что было 6 тетерок и всего 2 тетерева. Может, наоборот, тетерок стрелять. Вот, еще один тетерев у меня взлетал, но, грубо говоря, из-под снегохода я вокруг болота объезжал и за поворот заезжаю, и метрах в 5 от меня вылетел. Там без вариантов было его как-то добыть, попробовать подойти. Так что вот так, зайчик присутствует в угодьях, я прокатился, следы есть, это радует. Значит, на следующий год будут зайцы. Скорее всего, в следующий выезд поеду, сделаю, попробую солонцы первый раз, ни разу солонцы не делал. Хочу сделать штучки 4-5, там приметил. Места интересные, помочь им. Так что вот так. Получается, лицензия на лесу и на тетерева у меня до 28 февраля. Поэтому еще, наверное, съезжу раз-другой. Может, Диман со мной соберется. Все равно вдвоем попроще топтать даже тетерева. Больше площадь захватываешь. Но вот сегодня второй раз, когда во втором месте я прям хорошо на них вышел, но говорю, вот 2 тетерки идеально вылетели, можно было обеих стрелять. А тетерев один поднялся далековато, а второй самец поднялся, но прям через кусты. Можно было стрелять, но я тоже пока там разглядел, кто что как, и он вылетел. 8 штук я их насчитал. Так что как-то так. Ну а так все. До новых встреч. Умопомрачительных. Пока.